концерт очень крутой, просто я пришел сюда, потому что это круто, потому что это экс -ляпис, и я их поклонник. И просто это, это было очень круто, когда первый трек просто начинается, и начинается вот такое мясо, просто мясорубка в самом центре, то есть это ни с чем не сравнить. Пошел I'll tell the value И не только на танцполе, но и на самой сцене. Это было что-то серьезно. Михалок где круче, в Бруто или в Ляписе? А, мне кажется, он круче в Бруто, потому что он здесь ведет, он на хедлайне и, блин, он ни с кем не Реально ожидал еще и в Паторию, но воины сюда зашли очень сильно.